Привет, с вами Дима ТВ, и сегодня я буду показывать второй обзор на Лего Сити. В первом обзоре я вам показывал Лего Creation, не знаю, как там читается. Сегодня я буду показывать Лего Сити, лесной вертолет, полицейский лесной вертолет, или как там он называется в наборе, я не знаю. Ой. Такой вертолет, посмотрите. На этом коробке мы видим логотип Лего Сити от 5 до 12 лет, артикул 667. Тут мы видим сам вертолет, катер или как там, крокодила, полицейского. Давайте с другой стороны посмотрим. Здесь у нас история. Она спрятала под деревцем маленьким денег $100. Потом они захотели ее искать. Она об этом узнала, уехала, ее нашли, посадили в тюрьму, и так далее. Посмотрите сначала. Если я что-то не так сказал, напишите в комментариях. Ну давайте теперь будем снимать сам вертолет. Сейчас, подождите. Вертолет у нас я буду показывать. Ой, сначала мы не вертолет будем. Я буду не вертолет, а с мелких вещей. С человечков. В этом наборе у меня человечки все. Не хватает от полицейского вот этого. Давайте его сразу посмотрим. У него лесная одежда, как жилет. Сзади у нас написано полиция. Тут у нас кармашки. Здесь молния. Это медаль. Здесь рация. Штаны синие. У него наручники есть. Он неинтересный. Если вам интересно, ладно. Интересный. Это пилот вертолета. Сзади у него ничего вроде нет. Да, ничего нету. Впереди у него, где показывал, медаль. Вот она. Молнии 3. Здесь что-то здесь нарисовано. Это тоже что-то, наверное, имя того. У него шлем. У шлема поднимается это вверх. Если уже кто-то знает, что у шлемов так поднимается, можете, может не смотреть это. Так, дальше. Ой. Сейчас, подождите. Дальше у нас идет бандит. Женщина. Я удивляюсь, что тут женщина. Не только в этом наборе женщина. Еще в многих наборах. Сзади у нас такие полоски серые и белые. Впереди у нас пуговицы. Ничего такого нету. У него волосы прикольные. Такие. Наверное, больше нету таких волос Лего Сити. Если есть, я не знаю. Так. Дальше у нас идет крокодил. Кстати, я сейчас расскажу, как он делается. У него... Сейчас, подождите. Он состоит из 4 частей. Синей штучки, хвоста, и тела с нижней пастью. Берем вот эта пасть, присоединяется вот сюда. Вот так. Дальше хвост всовывается вот сюда. И снизу вот эту дырочку синенькая штучка вставляется.
И у нас хвост у крокодила двигается. Вот открывается, закрывается. Ничего тут такого интересного нет. Только можно человечка на него посадить. Дальше лом. Обычно красный. Мешок с двумя $100. Мешок мне очень понравился. Я покупался набор ради вот этого крокодила и вот этой женщины. Потому что у меня нету пока женщин. Ни одной бандит. Нету. Ну, с маленьких вещиц нет. Сделали платеж. Давайте приступим к видению женщин в бандитской лодке. Вот как там говорят. Вот сама лодка. Сверху мы видим, ну, поняли, руль, он крутится. Вот это новая деталь или не новая. Ну, крутая очень. Стекло. Это не стекло, а пластик прозрачный. Ну, поняли. Подцеплю. Так. Здесь мы видим стул, куда садится бандит, женщина. Вот так. И тут мы видим такую штучку для лома. Сейчас подцеплю. Вот тут лом. Мотор. И впереди у нас открывается передняя штука. И сюда может бандит спрятаться. Все думают, что впереди мотор. А тут нету мотора. А мотор сзади. Вот он. Ну, с этого мы уже сделали обзор. Давайте приступим к такой маленькой делиться. Куда бандит прячет свои 100, ну, $200. Вот сюда. Их не видно. Дальше давайте самого главного. Вертолет. В вертолете у меня не хватает одного. Сейчас подожди. В вертолете у меня не хватает одной штуки вот этой. Ну ничего, это не главное. У вертолета они крутятся. Спереди у нас открывается штука. И здесь мы можем посадить пилота. Сюда мы можем посадить пилота. Сейчас мы посадим. Ой, как не взять этот телефон. Так, садим. Сейчас посадим. Сейчас не хочет садиться. Вот так можно посадить. Эти вот так делаются вперед-назад. И здесь можно прицепить, видите, вот эту штуку белую. Вот сюда можно прицепить вот эти $200 с мешком. Дальше, сейчас подождите. Сниму папель. Ой, что за папель? Воздушку. И здесь эта часть мне больше всего понравилась. Так, здесь уже малая вертушка. Пускай крутится, кстати. Есть мигалка красная. Здесь такая штука. Вот эти желтые штуки, чтобы садиться на воду. Давайте в дверь посмотрим. Тут у нас ничего интересного нет. Сзади тут
Что тут? Сиденье, что ли, чтобы человечек сидел. Тут люди внутри у нас ничего нет, интересно, кроме кабины. Или это не кабина? Ну, место пилот. Интересно. Это вообще, этой детальки здесь не должно быть. И здесь присутствует веревка, куда можно прицепить человечка полицейского. Вот так. Что еще в этом наборе есть интересного? Я вам, кстати, не показал карты. Как строить. Это карта, чтобы строить. Самого бандита, самих человечков. Только бандитов. Крокодила. Вот этот маленький кустарник. И лодку. Во втором. Подожди. Какой беспорядок. В втором сказано, как делать у нас вертолет. И человечков. На этом мое видео все. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Пока!